Цілую ваші золоті руки. Жизнь заіграла яркими красками. є здоров'я, свобода відження. Що може бути краще? До нас звернулася пацієнтка. Пройшло три місяці від моменту операції. До нас вона звернулася з лівостороннім коксартрозом третьої стадії. Пацієнтки проведено ендопротезування, мали інвазивне технікою Суперпад. Скажіть мені, будь ласка, яке ваше самопочуття після цих трьох місяців, що змінилось? Жизнь заиграла яркими красками, когда есть здоровье, свобода движения, Что может быть лучше? Ну, в общем, вернулась к почти нормальной жизни. Ну, думаю, что еще три месяца будет вообще, наверное, нормальная жизнь. Счастлива, просто счастлива. Я... Целую ваши золотые руки. Желаю, чтобы у вас только вот было процветание, у вас лично вашей семьи, у клиники этой замечательной, где созданы такие хорошие условия, где такие хорошие доктора работают, где весь персонал очень такой замечательный, и заботливый, и внимательный, и вот приходишь, вот хочется приходить просто, не то чтобы лечиться, а просто очень приятно. Ну, желаю всяческих успехов Дякую, и дальнейшего привет. профессионального роста. Дякую. Большого будущего вам. Дякую.